Кажется, завершаются невероятные, более чем трехнедельные рождественско-новогодние празднества. Сегодняшний выпуск нашей программы будет всецело посвящен уяснению сути и специфике такой институции, как Центр современного искусства Сорос Одесса. Что было осуществлено за истекшее более чем полтора года существования, каким был минувший год и что можно и следует ожидать в этом. В 1999 году всем нам жителям города одессы мой облик более подобающий отошедшим праздником должен на деле настраивать вас на серьезный конструктивный и познавательный разговор начнем с того что совершенно четких ответов я не даю именно как представитель центра современного искусства современное искусство как таковое может и э, сознательно если так можно сказать об искусстве э, избегает четкости определений э, и работает на границах так вот я и работаю так я и работаю э, прежде всего центр современного искусства это деньги если говорить о э, об институции э, э, это привлечение средств привлечение средств для поддержки современного визуального искусства mm. да что такое поддержка? Вот все время настолько все общу до невозможности. Для того, чтобы организовать выставку, акцию, какую-то форму образовательной программы, телепередачу, необходимы средства. Дело в том, что художником в уме стать нельзя. Художником можно стать в пространстве. Для этого необходимы пространства. Современное искусство в городе Одессе можно обозревать в пространствах. Периодически галерея Центра современного искусства Тирс, иногда во Дворце культуры моряков и изредка в музеях. Наш видеоряд представляет акции, поддержанные Центром современного искусства Сорос Одесса. Итак, что в норме должно быть в цивилизованной стране для того, чтобы функционировало современное искусство, называемая художественная структура художественной среды. Нужна описывающая э, система, нужны журналы, нужны телевизионные программы, нужен э, институт осмысления этого всего, нужна работа вот. интеллектуалов, критиков в этом процессе. Вот. Наконец нужен приток свежей крови, нужна обучающая деятельность. Для этого существуют определенные формы в мире, определенные формы, ну скажем так, таких институций, как критика, музей современного искусства это одни из критериев, в то же время выполняющих просветительскую функцию. Галереи. Это система, которая помогает, ну, скажем так, широкому зрителю ориентироваться в искусстве, в том числе и в современном. Это та система, которая расставляет какие-то акценты, которая выстраивает иерархическую структуру. Это та система, которая отсутствует в Одессе. Uh, у нас нет системы образования, uh, у нас нет uh, специализированных, по сути говоря, галерей, uh, у нас и, и в помине нет музея современного искусства, кроме там частного музея, который сложно назвать музеем. Uh, uh, и uh, Центр современного искусства пытается uh, по мере своих возможностей uh, заполнять эти uh, пустующие ниши, но, естественно, одна институция не может их заполнить качественно. Что можно с этим делать? Как вот прорвать этот круг и положим не на таком глобальном уровне, но это тоже, я считаю, достаточно серьезные, интересные проблемы. А, как правило, замкнутый круг, проблема замкнутого круга решается э, прорывом на всех направлениях. На самом деле, за моим вопросом было то, что Центр современного искусства, Одесса, будущее, скажем, на, на сегодняшний день, и ты как представитель Сороса. Торчит как флюс, и вам, естественно, сложно объяснить, что есть современное искусство. Насколько мне известно, то во всех других странах, включая Россию, нашего старшего северного брата, там есть не только Сорос, но есть просто студии, центры современного искусства, академические, практические и так далее. И насколько я знаю, у тебя есть опыт знакомства с в других странах, как-то все происходит. Ну, в общем-то, я только что об этом говорил. А, действительно не будем называть его старшим братом, но ближайшим соседом. А в Москве есть государственный центр современного искусства и центр современного искусства Сорос. И кроме этого еще а, при всем кризисе современного искусства сейчас, в том числе и в Москве, есть какие-то галереи, которые занимаются подобного рода деятельностью. Действительно, в странах Восточной Европы. В университете курс читается полноценный. Да, современная философия, современная культура, культурология. У нас, я, честно говоря, радуюсь, когда встречаю в устной или в печатной речи слово семиотика, например. Это достаточно редкий случай. Да, у нас этого всего нет даже по сравнению, скажем, не только с Москвой, но с такими небольшими, очень небольшими городами, как... Кишинев, Скопье. Маленький городок, столица Македонии. Действительно, там есть государственный музей современного искусства. Там есть, ну скажем, институт современных медиа и так далее, и так далее, которые осуществляют те функции, которые обязаны осуществлять современная культура, без которых, в общем-то, невозможно выживание в целом обществе. Наш видеоряд представляет акции, поддержанные Центром современного искусства Сорос Одесса. Дело в том, что в отличие от многих других центров современного искусства Сороса, этот офис был затеян не по разнарядке, как, допустим, в Киеве, либо в Любляне, либо где-то там в Праге, поскольку не потому, что в каждой стране Восточной, Центральной и Восточной Европы предложили возможность иметь структуру, которая бы поддерживала ее современное искусство. А это скорее э, исключение из общей модели Соросовских центров, знак признания того, что в Одессе возникла уникальная художественная ситуация, сложилось э, художественное сообщество, э, нетипичное для провинци провинциального города, перерастающее масштаб э, э, провинциальной художественной жизни. И для того, чтобы э, помочь э, одесской художественной среде... Э, реализовать ее программу. Дело в том, что нам труднее, чем в столицах. У нас нет такой развитой инфраструктуры, у нас нет такой поддержки, как в столичных городах. Именно поэтому руководство сети Центров современного искусства Сороса, международной сети, сочло возможным... В качестве исключения открыть подобный центр в Одессе. Еще один провинциальный центр до этого был создан в Санкт-Петербурге в России. Таким образом, от нас таких вот исключений двое мы подтверждаем общее правило. Говоря о структурировании художественной среды, о самом современном искусстве, все же не следует забывать, что оно возникает из небытия после катастрофического 70-летнего обрыва. Нормальное развитие естественное было пресечено. Потому задача не только Центра современного искусства Сорос Одесса и не только в области современного искусства остается, видимо, прежнее – догнать и перегнать. А теперь специально для Михаила Рожковецкого – семиотика.